поздравляю Таню, Кристину, Наташу поздравляю, Сережу, вот, Сашу всех поздравляем. Мы сейчас находимся на ночной репетиции военного парада у древних стен Московского Кремля, в самом центре нашей родины, на Тверской улице. Снимаем нашу технику, самую лучшую в мире, танки, ракеты. Вот. И уже все участники поддержали военного парада, и мы, Нестер Метлицкий, поддержали выдвижение и предстоящую триумфальную победу на выборах 2024 года. И все высшие награды Путину Владимиру Владимировичу, Путину, Мишустину, Медведям, Колокольцеву, героям армии, ВВД, ФСБ, полиции России, лучшей в мире. Машенька, я тебя поздравляю тоже. Поздравь с Днем Великой Победы, Маша. Ура! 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 И позови Таню, скажи, Таня, иди скорее, сейчас мы находимся на репетиции военного парада, тоже иди скорее, поздравляй. Позови Танюшку. Ага. Давай. Я на. Чтобы... Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Радости, звонки и песни в небе звенят над Москвой. Таня, алло. Нашей победы. Танюшка, привет! Привет! Христос воскрес, Таня! Ой, Христос, Танюш, мы сейчас, я тебя, Танюш, я тебя поздравляю, мы сейчас находимся в самом центре нашей родины, у стен Московского Кремля, на ночной репетиции военного парада. Снимаем нашу технику, самую лучшую в мире, танки, ракеты, героев нашей армии снимаем. Вот, ты слышишь, уже танки загудели. Сейчас мы... Таня, все поддержали предстоящую триумфальную победу на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина и все высшие награды Путина, Мишустина, Медведю, Колокольцеву, Бортнику, Шойгу, героям нашей армии, ВВД, ФСБ, полиции России, лучшей в мире. Танюша, поздравляй тоже, Таня, поздравляй. Ура! Мы очень любим нашего президента Владимира Владимировича Путина. Таня, поздравляй. Все, Таня, я сейчас снимаю уже, сейчас танки едут, все. Танюш, давай. Давай, ты тоже, я тебя вижу, вон ты на той стороне, я тебя тоже вижу. Давай, Танечка, все, целую, давай. И Саша, все вместе. Лена, Дима, Ульяна, Ваня, все, Россия вперед, давай, Таня. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Ура, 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 великая победа России на века. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Ура, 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 великая победа России на века. И было радостное чувство видеть уважаемого господина президента России, верховного главнокомандующего вооруженными силами России Владимира Владимировича Путина на параде, посвященном Великой Победе. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Военный парад, репетиция, ночная репетиция военного парада празднично, торжественно проходит. Владимир Владимирович Путин, президент, любимый всенародный, все делает для счастливой, благополучной, самой лучшей в мире жизни россиян. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Россия, ты мессия, ярчайшая звезда. Россия, ты всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем выдающейся триумфальной победе на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Россия, ты мессия, ярчайшая звезда, Россия, ты всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем предстоящей триумфальной победе на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина. Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Ура, ура, ура! Великая победа России на века. Поздравляем, много счастья, здоровья, успехов вам желаем. Россия, ты мессия, ярчайшая звезда. Россия, ты всесильна, во всем, везде, всегда. На небосклоне много красивых, ярких звезд. Мы гимн поем выдающейся триумфальной победе на выборах 2024 года. Владимира Владимировича Путина, наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, рай... Нового сизого орла.
Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети на самый дальний свет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю бережет родную, а любовь Катюша сбережет. Всем героям ФСБ, МВД и армии родной посвящаем наши песни, служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе, стражи Родины, стоите вы надежно. И предстоящей триумфальной выдающейся победе на выборах 2024 года Владимира Владимировича Путина мы всегда верны. И на пост председателя правительства Российской Федерации Мишустин Михаил Владимирович, председателя партии «Единая Россия» Медведева Дмитрия Анатольевича, мы всегда верны. Всегда во всем вам доверяться можно. Вы смелые защитники страны, всем героям ФСБ, МВД и армии родной посвящаем нас. Песни служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе служить отчизне дорогой. Будем все мы вместе. Солдат России слава и отвага страну родную защитит всегда. Верность долгу воинской присяги президента армии полка на Красной площади, на Тверской улице, на марше, на параде, на воинских учениях и в бою, и на груди геройские награды. Солдат России, он всегда в строю. Стоящая триумфальная победа на выборах 2024 года Владимира Путина на пост президента России объединила всех с единою России священный долг и честь. Всеобщая победа и мировой успех! Ура! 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 Слава героям российской армии! Армия России лучшая в мире! Ура! Поздравляем! Наша Россия, наш президент, вас наша сила, право и честь! Ура! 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 Великая победа России на века! Мы уважаемый господин президент России, Верховный командующий вооруженных сил России Владимир Путин. Мы не Черумикишки, Владимир Владимирович, Владимир Николаевич, Петр Николаевич, мы выиграли Мир Рэм, Елена Петровна, очень просим Владимира Путина избираться на пост президента России на выборы 2024 года. Ура! Ура! Российская армия лучшей в мире! Поздравляем! Россия вперед!